Ділянку пасхи з громадянам України, для будівництва і обслуговування житлового будинку Сполаських споруд. Ліскору. Лариса Олександрівна, Міткова Геннадій Петрович, Чікіна Юлія Анатолійовна, Хмарський Андрій Юрійович, Антонюк Юр Сергій Сергійович, Весько, Яна Ігорівна, Мунтян Андрій Васильович, Шульда Людмила Борисівна, Шпокова Наталія Володимирівна, Шмига Наталія Сергіївна, Кожухай Медина Миколаївна, Соколов Георгій Савельйович, Олеську Олександр Сергійович, Соло Дмитро Юрьевич, Романтикаки Лариса Анатольевна, Фестен Сергей Олесович и Галина Анатольевна. Голосую, кто за? Я бы хотел, чтобы ты чего Кто против решение указывается? Ниша, ты против? Кто воздержался? Один, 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 там есть Натимова э, 8. Мы его вот, на земельной комиссии не пришли единого времени. Оля Александровна, можете рассказать про этот вопрос? Потому что мы зарежем людям эту землю, это их земля. Мы приезжали на Нахимово-Воске, Сергей Владимирович просто на Нахимово-Воске. Сергей Николаевич, можно спросить? Ну, да, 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 да. Ситуация какая? Нам упразднится? Да, нам упразднится да, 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 да. человек, который написал заявление ввиду того, что моему деду когда-то был выделен кусочек земли, он вот, ну, его обладал. Прошу считать там его поим и передать ему кому-то. Мы решили комиссии, что мы могли считать участок, участок заявителя, там он хотя бы какие-то права на него подать. В законном порядке. То есть, если дед, когда ты его там не оформил, какое он не имеет к нему отношение на То есть, э, мы считаем, что это решение э, не может быть принято в пользу заявителя, потому что оно соответствии со законом. Мы туда выехали, мы посмотрели, да, действительно, это старый участок, да, действительно, там люди как-то покупают, перекупают, но там никто еще не делает, и помещает, и там даже заброшен. То есть мы решили отказать. Комиссия решила, и богатый А не сохранилось бы старого решения? Вы даете ответ по нему просто, да? Да, да. ответ. Но решение сохранилось. Древнее решение сохранилось? Решение сохранилось. Человек умер. Он делал извольный даже апелляцию, приводу приносит этот да. и будем рассматривать дальше. Ну, ну, да. ну, он можно вступить в расследование. Если нет, не пойдет по суда. Ну и еще раз не, раз раз не так так будет и принесет решение суд. суда, что это его. А будет судить? А есть Если есть решение об отделении, то не Нет, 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 Есть участка площади 4 соточки отцу и деду отцу, дочка может, но там, может возникнуть вопрос, когда суд запросит дело нотариуса, да, могут возникнуть другие еще наследники. Они оформляют не, вернее, он получил, но не зарегистрировал, не успел зарегистрировать, получить правоустанавливающий документ в суде. Они получают решение суда, разрабатывают техническую документацию на основании решения суда, регистрируют это решение суда, получают свидетельство на право собственности и делают отчуждение. Правильно понимаю, что мы сейчас как бы отказываем только лишь потому, что мы предполагаем, что, что, что может возникнуть другие наследие. Другие наследники. Есть... А сколько времени прошло после смерти? Сколько времени прошло после я... смерти? Несколько да. лет. А, ну какие могут быть другие наследники народа? Полгода после года. Полгода никто не имел. не оформлена вообще. Ну так правильно. Вот кто то Ну если разберутся, принесут еще раз. Да суд же тоже откажется. Существу. Все позиционному, просто по и все Вычерпу.